которые мы необходимо сегодня планировали там, э, за устав утверждать э, и э, значит, другие документы, там, выборы членов правления и так далее и тому подобное. Та информация, которую мы получили из горжи управления о владельцах квартир, она запоздалая, вернее устаревшая и недостоверная. Поэтому мы э, предварительно... Хотим сегодня на собрании максимально довести до вас информацию, максимально ответить на ваши вопросы, которые у вас возникнут, и э, спланировать проведение установочного собрания, которое мы планировали провести сегодня. Но впереди у нас там Пасха, потом поминальный день, поэтому на 14 мая. Да ну не объявлять, ерунду не говорить. Ну, будем так говорить. Предварительно на 14 мая. Инициативная группа постарается. Агарбан. Агарбанк. Давайте, давайте мы начинаем уже проводить собрание. Я уже начал проводить собрание? Да, да, это не собрание. Жильцов. Это не собрание, Тань, это давай. Росло, вы спор, вы вы я вы с людьми танюш, общаюсь, кризисов. Кризисов. это не собрание. Да. Дайте инициативной да, группе поискал. Уважаемые жильцы, послушайте внимательно. Да. Сегодня у нас запланировано... Да я буду громко кричать. Сегодня у нас запланировано Проведение учредительного собрания, на котором должны быть решены очень важные вопросы. Начиная с устава, выбора правления, выбора ревизионной комиссии и прочие вопросы. Так, уважаемые соседи, жильцы дома. Инициативная группа оповещает вас о том, что в настоящий момент проводится не учредительное собрание, а сбор жильцов дома для оглашения информации о работе по созданию ОСМД. Провести учредительное собрание не представляется возможным по ряду причин. Первое. Не готов устав. Это основной документ, по которому нам предстоит жить в дальнейшем. Который, а типовой устав вызывает множество нареканий, требует внесения изменений и дополнений. В настоящий момент рабочая группа занимается работой по уставу. Второе. Не полученная информация по нежилым помещениям, а информация по жилому фонду во многом недостоверна. Многие сталкивались с тем, что указано, что квартира, у кого квартира приватизирована, а в списках, полученных нами жил сервиса, не приватизированы. Третье. Не повышены надлежащим образом. Я заостряю внимание, потому что по закону надлежащим образом уведомление является за две недели в письменном виде до проведения собрания. Под расписку. Под расписку. и уведомительными письмами владельцев нежилых помещений. Поскольку отсутствует информация, достоверная либо недостоверная, надлежащим образом о проведении учредительного собрания э, не, э, не проведено. Дальше. Не выработаны критерии избрания правления, председателя правления и представителя СМД. Имеется в виду качественный и количественный состав названных органов управления ОСМД. Э, поэтому э, сейчас будет оглашена информация о проведенной работе, Прошу считать это не собранием учредительным, а информативным сбором жильцов. И будет предложено, например, критерии по выбору председателя, правления. Будет оглашена информация по уставу, каким образом каждый из жильцов сможет с ним ознакомиться, обсудить, внести свои предложения. Я готов ответить на любые вопросы. Пытание, запитание, то есть, если мы правильно поняли, наслед. Если мы правильно поняли, то есть, допустим, до следующего собрания мы разработаем механизм о том, что будут предложены кандидатуры на председателя, правильно? Да. Будет инициативная группа, да. которая предложит да. и объяснит в уставе те подводные камни, на которых натыкались раньше. Да, мы их убрали в своем уставе. И правильно вопрос я от каждого У меня подъезда по одному человеку в инициативной группе. Значит, Обязательно в касается... подъезде. Подъезде, конечно. Конечно, Дайте конечно, задати да. питання. Як ми всі будемо ознайомлені з переробленим статутом? Переробленим статутом. Він буде викладений сайт. на сайті, який є. Є сайт, де открыті. Саша, сейчас Саша скаже, є у нас чоловік, який займається. питання. в кожному під'їзді наклеїмо адрес, где можна будет зарегистрироваться. Единственное, что у вас должен быть e-mail свой для регистрации. Там вы указываете просто свой адрес, и в разделе документов будут лежать все документы, которые в каждом подъезде мы вывесим объявление, объявление. в понедельник отпечатаю это все и развесы. Да? А, а пропозиции там будет возможность? Там можно будет писать, да, там можно высказать мнение. То есть это я администратор этого сайта. Если у кого нет интернета или нет возможности можно будет получить этот устав в бумажном. Возможно, кто-то из ваших семей да. просто вам распечатает, да. потому что физически мы физически не можем лист да. уставов напечатать. Этот устав получить на руки, и с каждого подъезда, если будет представитель да. инициативной группы, к нему подойти или на телефон и ответить, и задавать свои вопросы и предложения. Туда с добавками. Давайте посетим унициативную группу создавать. Каждый подвес, каждый подъезд, он Уже кто-то занимается. Неужели кто-то? Давай, выкупайте, не это, был... не надо, чтобы Это, был... Это был... уже с каждого подъезда уже знают люди, кто я сейчас не Тихо, тихо, обычно, да. Есть предложение джинса. От каждого подъезда, здесь все подъезды представлены. Выдвинут по два человека или по одному, как вы сочете нужным, в инициативную руку, для того, чтобы дорабатывать все вопросы, которые я озвучил. Пожалуйста, давай я записываю. Записывай. Давай начнем с первого Начнем с первого Первый подъезд Какой секретарь? Раз, два, три Не надо секретарей Так, первый подъезд у нас есть? Выбирают старших Первый подъезд Машка где-то Давай, Рая Питеренко вот что, как бы, визуально. Все писаренко. Да, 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 Писаренко. Она у нас работает... По одному или по два? Да, давайте по два, ребята. Давайте, давайте по два, два человека. По два, человека. потому что один Только очень много два. работы. Очень много очень. работы. Это давайте не по два человека. Времени. У нас еще шабанова. Еще кто ну, Не, вы объясните. Давайте так. Один еще... Шабанова. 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 Да, не, ну... Это... А ее имя очень. А Есть второй подъезд. Второй подъезд. Яненский. Второй подъезд. Яненский. Второй подъезд. Да. Да. Второй подъезд. Второй да. да. подъезд. Второй подъезд. Второй подъезд. Второй подъезд. Второй Второй подъезд. Второй Второй подъезд. Второй подъезд. Это сейчас представители на инициативную группу о создании... Витя Лесняк! Лесняк, Виктор! Подними руку, пожалуйста! Вот то не видит, там человек короче. Лесняк, Виктор. Третьего подъезда. Ребята. Третьего подъезда кто его занимался, его кто этот самый? Я занимался вот Михаил. Те, кто да, были. Чипец. Поднимите, скажите, что вот мы, ребята, к нам Понимаю можно обращаться. Третий подъезд. Слышишь, нету? Нет. мы можем Даже самоотводно, так, Ваше имя? Черненко. А? Черненко. Колесник запишите. Колесник. А кто-то еще был? Михаил хочет. А нет вопросов? Да. Ой, Михаил. Олег. Оле, Оле. Черненко. Юрий. Олесник Юрий. А. Олесник Оле. Юрий. Вы пишите. Да. Коростылев. Коростылев. У, у нас юрист. Коростылев. На восьмом этаже. На этаже. Это 3. мой сосед. Они, мы же, ничего. Ну, ничего. Нормально. Это нормально. Три человека. Будет. Да. И Мореха. Четыре да. ну, человека до одного подъезда. Хотели... Вы хотели... давайте определитесь. Они между ну, собой договорились. Мы определяли. Это, это сейчас уже начали. Колесник, Марина и Юрий Станислав Владимирович. И он же Юрий И Мореха Виктор. Лесник. Черненко, Колесник, Коростылев и Мореха. Что, четыре человека с одного подъезда. Ну мы с не оговаривали. Это они сами подошли. Кого вы оговаривали? Мы Мареху говорили, с кем выговаривал? С кем выговаривал? Что вы В Пятницу ходили мы к людям и говорили. Очень женщина тебя хочет разве это? Вы юрист Юрий Борисович? Конечно. Вот не ведать. Пятый подъезд. Нельзя. Пятый Скорик. Скорик. Еще кто?

все, хорошо. И все да. телефоны нам надо. Так, да, Скажите мне ваш телефон. Я с 207-й, напишите. Да. Вы будете участвовать в нам сборах в середину? Ну, подзвоните. Седьмой, седьмой, Как где он? Седьмой, подождите, записывайте и говорите, что он. Списываем, списываем. Сережка не записал. Не, нас снимать не надо. Значит, мы будем собираться ну, ничего. Не надо, не надо. Почему? Почему? на Почему? Чего? Восьмой Почему? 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 И Раиса Григорьевна, как фамилия? Рая. Иван, а? а? как? Рая Кого? Рая Кого? Кого? это. А Кого? А не, не Это не Что не А Кого вы предлагаете? Мы говорили за это. Спробуйте ты тебе Я вам говорю. С кем вы оговаривали? С вашей, с с вашей женой вашей. оговаривали. Да да, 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 И с дочкой с вашей. Да. И, И, Станислав Владимирович. Я ему все документы передам. Хорошо, что? Поддержка. А